Друзья, всем привет! Вы на канале Марина Жукова. Я очень рада вас приветствовать. И сегодня в этом видео хочу с вами поговорить о пользе сушеного инжира для здоровья. Найти меня и пообщаться вы можете на моей страничке в Facebook, группе Одноклассники, ВКонтакте и также на странице Яндекс.Дзен. Поэтому, друзья, обязательно подписывайтесь. Сушеный инжир естественным образом поднимает гемоглобин благодаря большому содержанию в нем железа. Это особенно актуально для растущего организма детей и подростков. Употребление инжира рекомендуется при астме, кашле, бронхите, запорах. Поэтому, друзья, обязательно включите инжир в свой рацион, особенно сейчас, когда нужно укрепить иммунитет, защититься от вирусов, простуд. Я инжир чаще всего покупаю в магазине Монетка. Мне кажется, очень хорошее соотношение цены и качества. Вот этот инжир я купила на развес, он мелкий, но очень вкусный и мягкий. И вот этот инжир я тоже купила в Монетке. Он уже идет в упаковке, это фирма О-Грин, но вот этот инжир, он в 2 раза дороже, чем весовой. Они практически ничем не отличаются по вкусу. Вот этот инжир, он может быть более сладкий, он, конечно, крупнее, то есть он более мягкий, семечки у него по вкусу немножко другие, они тоже более мягкие, здесь более жесткие. Но я большой разницы не вижу, поэтому всегда беру весовой и всегда беру со скидкой. Но давайте опять вернемся к пользе инжира. В инжире, я повторюсь, очень много калия и магния. Именно они стимулируют иммунную систему, укрепляют ее, убивают бактерии, вирусы. Поэтому очень полезно инжир есть весной, осенью и зимой. Ешьте обязательно инжир для профилактики сердечно-сосудистых заболеваний, снижения уровня холестерина. В инжире содержится большое количество семян, которые способствуют удалению шлаков, слизи, очищению толстой кишки. То есть очень хорошо инжир при запоре. Ну а сейчас я хочу вам показать, как я готовлю молоко с инжиром от кашля. Такое молоко устраняет мокроту, боль, раздражение, воспаление в горле, повышает иммунитет. Можно вместо молока взять воду, но именно молоко с инжиром успокаивает слизистую горло, устраняет затяжной такой вот натужной кашель. И, конечно же, молоко с инжиром – это очень мощное отхаркивающее средство. В кастрюлю выливаю 1 стакан молока, здесь у меня 250 мл. Сразу же добавляю инжир и довожу молоко до кипения. Как только молоко закипит, на медленном огне варю 2-3 минуты, не больше. Затем уже молоко переливаю в кружку, и напиток готов к употреблению. Употреблять обязательно нужно теплым. Взрослым и детям старше 7 лет необходимо пить такой напиток 3 раза в день, обязательно теплым, 250 мл. То есть одну вот такую вот свежую сваренную порцию. Если ребенок младше 7 лет, то давать ему нужно от 50 до 100 мл 3 раза в день, теплым до еды. То есть одну вот такую вот кружечку нужно будет разделить ему на целый день. Но обязательно учитывайте, что, как и у любого народного средства, имеются противопоказания. Все-таки инжир очень сладкий, поэтому людям, страдающим диабетом, конечно, от такого лечения нужно будет отказаться. Также нельзя детям младше 7 лет, беременным женщинам, если у них есть аллергия на инжир. Ну и вообще рекомендуется перед началом любого лечения, конечно же, консультироваться со специалистом. На этом, друзья, у меня сегодня все. Буду рада, если информация окажется для вас полезной. Самое главное, не болейте. Пишите комментарии, дополняйте меня, задавайте вопросы. Если видео понравилось, не забудьте поставить лайк, поделиться им в социальных сетях. С вами была Марина Жукова. Скоро увидимся. Всем пока!